Привет всем! В этом видео я вам покажу, как я готовлю постный грибной суп из фасолью. Очень ароматный получается, вкусный и сытный. Сухие грибы нужно залить водой на час-два. Фасоль каннелини у меня. Это тонкокожий сорт белой фасоли который очень популярный в Италии тоже нужно залить на два часа или на ночь и потом промыть и отварить воду я ложу очень большую луковицу перец горошком соль и варю до готовности фасоли в другую кастрюлю положить грибы залить водой и через ситочку налить воды той, в которой они отмачивались. Посолить и варить до готовности грибов. Грибы сушеные готовые тогда, когда они падают на дно. Фасоль сварилась. Выбрать лук, добавить морковь, картошку грибы отваренные? Через ситочку процедить ту воду, где варились грибы. Если в супе воды мало, долить простой воды по надобности. Убрать образовавшийся шум. Варю 15 минут до готовности картошки. Потом добавляю оливковое масло полтора ложки, но можно добавить и подсолнечное масло петрушку кладу еще покипит в минуту выключаю огонь и приятного аппетита всем здоровья удачи смотрите мои другие видео пока